Спонсор передачи – магазин детского питания и товаров для детей «Викуша». Сейчас такое время года, когда куда бы я ни пришла, все кашляют и чихают. И порой так хочется собрать всю семью дома, запереть все двери и никуда никого не упускать. И сразу на ум приходят любимые рецепты из моего детства. Например, как йодная сетка, чесночное ожерелье или подышать над картошкой. Интересно, все эти методы на самом деле работают ли? Сегодня мы в этом и разберемся. Мы узнаем вместе с врачом-гастроэнтерологом, как эти методы нам всем помогают. С вами передача «Город женщин» и я, Саргалана Амосова. Давайте начнем. И как я уже сказала, чтобы разобраться в этом вопросе, я пригласила врача-педиатра, гастроэнтеролога Наталью Николаевну Иннокентьеву, а также она главный внештатный детский гастроэнтеролог Министерства здравоохранения Республики Саха-Якутия. Наталья, здравствуйте. Здравствуйте. И мне вот сразу интересно, а вас как в детстве лечили? Были ли какие-то такие интересные методы? Конечно, были интересные методы, но надо учитывать то, что мы выросли в конце 80-х, начале 90-х годов, когда это был как раз Советский Союз, то есть потом развал Советского Союза. То есть наши мамы лечили нас как могли и чем имели. Да, вот сейчас до сих пор моему сыну говорят сделать вот чесночное ожерелье. Это работает? Чеснок сам по себе содержит природные фитонциды, но он выделяется только тот момент, когда мы его вот прокололи. Обычно его прокалывают и носят, да? Он выделяется очень короткое время. Как часто надо его тогда менять? Его надо менять, по идее, каждые 2 часа. Ну, да, но он не имеет такого влияния, что обладает каким-то волшебным противовирусным эффектом. Это как бы плацебо для мамы. То есть для психологии мамы это очень хорошо. То есть вот я занимаюсь лечением своего ребенка и занимаюсь профилактикой. А вот еще бывает то, что я проснулась утром, у меня страшно болит горло, и я рисую йодную сетку. И кажется, что помогает. Так ли это? Этим не стоит увлекаться, потому что йодная сетка, йод это у нас, мы знаем, что йод действует на щитовидную железу. Да? То есть если мы чрезмерно увлекаемся рисованием сеток детям, себе, бабушкам, дедушкам, мы можем нанести вред щитовидной железе. А то, что вот вам помогает йодная сетка, это всего лишь навсего наш психологический эффект. То есть тоже я эффект плацебо, чтобы мне стало лучше, да? Да. А еще, например, когда вот мы начинаем простывать, мы сразу пьем чай с медом. Еще я читала, что мед на самом деле в горячей воде он разрушается. Да, он разрушается. Его надо пить в прохладной воде. То, что мы смешиваем чай с медом, это мы просто подслащаем наш чай. Заменяем сахар. Да. Его, чтобы с лечебной целью, мед надо кушать маленькой ложечкой натощак, и положить в рот, и чтобы она рассосалась. Можно тогда начинать свое утро, да, именно с ложки можно меда начинать с ложки меда теплой воды. В теплой воде. Можно его растворить в теплой воде и выпить. Тогда у нас и мед имеет свое лечебное действие, и вот теплая вода, что вы начинаете утро с теплой воды, вы запускаете свой желудочно-кишечный тракт и готовите его к сегодняшнему дню. Еще меня всегда интересовало, да, вот когда родилась моя дочка, да, родился сын, и мы когда вот их вот дома мы выписывались, и мы их купали в такой розовой водичке с марганцовкой. Это имеет быть в наше время? Да, это имеет быть в наше время, потому что вот только когда ребенок выписался из роддома, у нас обычно еще не зажила пупочная ранка. Или она только-только отвалилась, или только она
некоторые бывают еще выписываются с этим вот, с этой прищепочкой, она отвалится через пару дней. А марганцовка это антисептик. То есть он убивает бактерии, которые содержатся в воде, ну, которые мы и так ребенка купаем в кипяченой воде, да, и это убивает последние бактерии, и мы снижаем риск инфицирования вот этой пупочной ранки. Хорошо. Ага. Так. А как только вот эта пупочная ранка зажила, марганцовкой можно уже не пользоваться, Уже не если пользоваться. других проблем с кожей нет. А вот, ну, подышать над картошкой. Ну подышать над картошкой это Да. как бы наша любимая народная Да. всероссийская забава. Для взрослых эффект картошки это вот прогревание, да? Ага. Это вот прогревание. Прогревание это очень плохо для детей, потому что когда мы греем и так воспаленное горло, и так воспаленные носовые пути, они еще сужаются, они отекают. То есть это еще и очень опасно, потому что маленькие узкие дыхательные пути детей, они и того узкие, плюс у них отек, плюс мы еще подышали над паром, они могут сомкнуться, и это угрожает жизни ребенка. Да, Поэтому- мамочки все поняли, Да. да, то, что все, с этого момента мы прекращаем дышать над И картошкой. вы еще усиливаете этот эффект, то, что вот прогрели, а где тепло, инфекция очень хорошо развивается. Ага. Так, а еще, теперь уже более современная. Ну, даже по себе я признаюсь, да, как только я начинаю там чувствовать, что кто-то покашливает, я сразу даю иммуномодулятор. Тот же анаферон, эргоферон. Да, Это тот же эффект, то, что я вот плацебо, да, вот то, что я что-то сделала или как? Сейчас в современной вот педиатрии и в современной вот доказательной медицине у нас идет такая волна, что это все так называемые фуфломицины. То есть анаферон, эргоферон. Это не более вот то, что фармкомпании из нас высасывают деньги, как-то выставляя этим таким прекрасным образом, как будто эта таблетка спасет нас от всего, включая от сибирской язвы и от бешенства. Они очень этим пользуются, а мы в охоту это верим и покупаем. На самом деле противовирусные препараты – это совсем другие препараты. Они должны назначаться строго врачом, подбираются только врачом, с учетом эпидемической ситуации в вашем городе, с учетом ваших особенностей организма. То есть на каждый чих мы не должны давать противовирусные и иммуномодуляторы, потому что слово иммуномодулятор – это хорошо, если он просто как пустышка, ничего не сделает. А есть такие препараты, которые более серьезные, они все-таки химические вещества, и они могут нарушить работу иммунитета ребенка. То есть каждый раз назначать иммуномодуляторы – это неправильно. То есть подбирать должен грамотный, очень ответственный педиатр, ваш участковый педиатр или ваши доктора, которые вас наблюдают. Ну, ладно, иммуномодуляторы, да, но некоторые родители поступают так, что они, допустим, даже сразу дают антибиотики, да, чтобы там не запустить болезнь, да, чтобы там не было там температуры. Там. Но это наше зло сегодняшнего века, потому что в России антибиотики отпускаются без рецепта. То есть мама или папа подходят в аптеку и спрашивают, вот я хочу антибиотик такой-то, у меня то-то, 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 да? И аптекарь им бодро выписывает рецепт и, говорит, я вам отпускаю то-то и то-то. Они это пьют. Зачастую это не выдерживаются сроки. То есть для антибиотиков необходимы сроки. То есть если вам назначил врач 7 дней, вы обязаны пробить это 7 дней, иначе этот антибиотик не поможет или даже может сделать хуже. А то, что вот мы сейчас массово и повально увлекаемся вот антибактериальной терапией, это очень плохо для нашего будущего населения, наших детей. Образуются такие микробы, которые устойчивые. И то есть уже никакие другие Да, антибиотики да. не будут. То есть надо будет и сильнее, и сильнее, и сильнее придумывать, а это уже совсем другие технологии. И уже это совсем другие болезни, которые очень тяжело лечатся. Хорошо. Так, еще, знаете, вот обязательно хочу узнать. Витамины. Да, нам вот телевизор, радио, Инстаграм, да, все что-то вот прямо рекламируют, то, что вот мы вот выпьем эту витаминку, и все, у нас прям все станет мгновенно хорошо. Как принимать витамины правильно? Витамины надо принимать правильно, строго в соответствии с указаниями врача. То есть для наших детей это ежедневный в наших условиях, в нашем городе, в нашей республике, в наших условиях мы обязательно должны каждый день принимать витамин D3 и омега-3. То
То есть, если человек кушает каждый день рыбу, но у нас такого практически нету, мы, хотя и Северная Республика, но у нас на каждый обед мы не кушаем жирную рыбу, да. Омега-3 это источник полиненасыщенных жирных кислот. А жирные кислоты это мембрана наших клеток, это мембрана, это клетки, которые защищают нас, это развитие головного мозга у детей, это незаменимые кислоты, которые должны быть обязательно в питании ребенка и должны поступать. А аква-D3, вигантол, вот эти все витамины, которые содержат в себе витамин D3, они обязательны, они способствуют росту, правильному росту и гармоничному росту ребенка и защищают наше здоровье и укрепляют иммунитет. А вот иногда мамам кажется, что чем больше, тем лучше, да? Чем больше витаминов в этой маленькой таблеточке есть, тем лучше. А, вы про поливитамин? Поливитамины, да. Поливитамины имеют очень такое коварное свойство. Вроде бы ты их пьешь, вроде бы ты как и пьешь витамины, но многие говорят, что нет эффекта, да? Потому что там содержится неадекватное количество витамина. Например, там же содержится D3, но его очень мало. Там содержится йод, но его тоже очень мало. То есть лучше подбирать вот то, что вам не хватает индивидуально. То есть кому-то не хватает йода, добавили йод, чисто йод. Кому-то витамин А, кому-то витамин В, кому-то витамин В12, у кому-то железа не хватает с фолиевой кислотой. То есть это очень индивидуально и легче, и выгоднее, и правильнее подбирать витамины индивидуально у доктора. Чем мы занимаемся, в принципе. А йодомарин? Йодомарин – это уже лекарственный препарат, это препарат йода. То есть он используется с целью профилактики зоба, да, тиреотоксического, заболевания щитовидной железы. Его раньше в школе давали, я помню, когда мы маленькие были. Ну, да. Сейчас в профилактических дозах его надо тоже назначать школьникам, деткам маленького возраста, но это опять же с учетом. Не может мать взять и просто так, вот я сегодняшний день отдаю йод, да? Это надо посоветоваться с доктором. Да. Но йод обязательно должен присутствовать. То есть у нас соль йодированная, обязательно должна быть, не просто какая-нибудь соль, йодированная соль. Йод очень важен для развития ребенка, для развития мозга ребенка, для щитовидки. А щитовидка это у нас не просто орган, который выделяет там, что-то там выделяет, да? А оно выделяет конкретные гормоны. Это очень важные гормоны, на которых построена вся наша вот гормональная система и наша вот давайте сейчас, да, вот ваша, вот сейчас, как вы делаете профилактику себе, своим родным, как посоветуете питаться, да, какие витамины принимать? Мы с сыном, получается, каждый день принимаем витамин D3, это очень адекватные и правильные дозировки. Принимаем омега-3, но в те дни, которые мы кушаем рыбу, мы, конечно, их пропускаем, но обязательно ежедневно в нашем рационе есть омега-3. Это правильное рациональное питание. Это мясо, рыба, курица, яйца обязательно, каши. Те дети, которые питаются разнообразно, полноценно, они не болеют. Они не болеют. А те дети, которые вот злоупотребляют сладкими, газированными напитками, да, сладости вообще очень такой положительный фон для развития инфекций. Да. Потому что бактерии, они питаются в основном углеводами. Поэтому сладость, почему мы говорим ограничить сладость, почему вот сладость вызывает кариес, да, потому что все сладкое, в этом налете живут бактерии, и они этим питаются, и вот начинает очень много расти, Хорошо, развиваться. большое спасибо, Наталья. Я думаю, не только мне, но и нашим телезрителям все стало гораздо понятнее. И пожелаем вам здоровья. Спасибо, до свидания. Далее мы продолжим тему здоровья. И сейчас в студию я хочу пригласить наших следующих гостей. Это Зорин Виталий Павлович, врач-рентгенолог, специалист МРТ, и Ковалева Екатерина Леонидовна, врач-педиатр, менеджер МРТ-центра Victory Clinic. Здравствуйте. Здравствуйте. И сразу давайте перейдем к нашей теме. В чем особенность МРТ как метода исследования?
Ну, магнитно-резонансная томография, он высокоинформативный и безопасный метод. Я сразу говорю, что рентгеновское излучение при МРТ не используется. Поэтому можно проводить и детям, и беременным женщинам, начиная со 2-го триместра. А вот детям со скольки лет? Ну, детям, смотря как ребенок будет лежать, ну, по практике это 5-6 лет обычно дети могут лежать. Но это все индивидуально, все зависит от активности ребенка. То есть там надо пролежать минут 10-15 неподвижно. Неподвижно, да. А какие области можно исследовать? Ну, при МРТ можно исследовать практически все области системы. Это центральная нервная система, головной мозг, спинной мозг, весь позвоночник, все его отделы, мягкие ткани всех областей, органы брюшной полости, органы малого таза, молочные железы. Ну, исключением является, пожалуй, только легкие и кишечник, которые исследуются при других методах. А вот можно ли вам такую информацию говорить или нет? А вот в нашей республике, да, что чаще всего исследует? Ну, скорее всего, не только в нашей республике, а везде. Это и головной мозг и позвоночник. Головной мозг, позвоночник. Понятно. А какие есть противопоказания? Ну да, при МРТ, как при любом методе исследования, бывает противопоказания. Первое – это клаустрофобия, то есть панический страх закрытого пространства. Но тоже говорю, что зачастую этот страх у людей больше надуманный. То есть клаустрофобов настоящих очень мало. То есть когда, если пациент открыт к контакту, объясняешь им, показываешь, и страх уходит, ну, может не полностью, но почти практически уходит, человек проходит. Вот. Ну, если у человека непроизвольные движения или какое-то беспокойство, ну, ввиду боли, допустим, да, вот, то информативное исследование будет очень маленькое. То есть надо неподвижно лежать. Вот. Кардиостимуляторы, инсулиновые помпы, кохлеарные импланты – это тоже противопоказания. Любое электронное устройство в высоком магнитном поле, оно выходит из строя. То есть, соответственно, и функция его нарушается, которая необходима. Вот. Ну а батарейки, которые в нем находятся в магнитном поле, могут нагреваться. То есть это опасность. А также противопоказанием являются металлические отломки, какие-то осколки, дробь. Потому что металл в магнитном поле нагревается или может сместиться. Ну, понимаете, что это может привести к повреждению, травме, ну и даже к тяжелым последствиям. И еще одно противопоказание – это металлические конструкции медицинского характера. То есть это эндопротезы, стенты и прочее, то, что устанавливаются, штифты, пластины металлические. Но опять же, оговорюсь здесь, то это не абсолютное противопоказание, потому что, допустим, титан, он абсолютно безвреден в магнитном поле и не мешает исследованию. Вот. И поэтому на любое медицинское, то, что установлено в организм, является паспорта, имеется. В паспорте прописано, то есть исследовалось ли в магнитном поле, не исследовалось, безопасно, небезопасно. Если безопасно, конечно, все проводится, то есть это не абсолютное противопоказание. Ну, в основные вот эти противопоказания, которые бывают для исследования на МРТ. А я вот знаю, что нельзя часто делать рентген, да? ВЛГ мы делаем только раз в год. А как часто можно делать МРТ? Здесь нет противопоказаний. Я уже говорил, что рентгена нету, то есть и вредного воздействия нету, поэтому можно обследовать любой периодичностью. И даже есть такие исследования, как все тело. То есть это исследование как бы все области за раз. Поэтому таких ограничений здесь нет. А вот я знаю, например, перед какими-то процедурами не нужно кушать, например, да, пить водичку. А перед МРТ нужно ли как-то особенно готовиться, чтобы результат был прям четким? Ну, там есть определенные подготовки. Это при исследовании органов брюшной полости, органов малого таза, при исследовании желчных путей. Ну, я долго не буду сейчас рассказывать, просто есть, да, то есть как бы там и натощак исследования, какие-то препараты принимаются. Допустим, при холангиографии тоже пьется ананасовый сок, то есть странно выглядит, но так и есть. То есть ананасовый натуральный сок нужен. А в остальном, в принципе, такой подготовки нет, кроме вот этих. Хорошо, а вот, Наталья, может, как вы детей успокаиваете, как детей настраиваете? Это же такая серьезная процедура. Процедура действительно серьезная. Ну, в основном дети приходят, конечно, с родителями, да. Если ребенок особо беспокойный, то, конечно, родители могут присутствовать в зале, то есть рядом с аппаратом. Если у них у самих нет никаких противопоказаний, то есть они также убирают все металлические предметы и может держать ребенка за руку спокойно, то есть ребенку будет спокойнее. Вот так помогаем детям. А были случаи, когда ребенок там убегал, возможно?
Ну, на самом деле, дети не так часто проходят у нас МРТ, поэтому таких случаев вроде в нашей практике не было, да, Виталий Павлович? Нет, не было. И, в принципе, бывало такое даже, что для подготовки мамы с детьми или папы с детьми приходили, мы показывали, что из себя представляет аппарат. То есть предварительно за день, допустим, показывали вот, и дети, в принципе, не боятся. Если есть подготовка, если родители расскажут, что как, ну, как бы от незнания боятся по большей части. А беременным можно делать МРТ? Со второго триместра можно. Со второго. Да, то есть, опять же, там индивидуальный подход каждой беременной. Понимаете, что женщина в таком положении, она немного по-другому смотрит на мир. Но тоже к каждому индивидуально подходим, разговариваем, объясняем, то есть как бы успокаиваем. Иногда бывали случаи, что стояли сами там вместе с женщинами. Вот если знаете, что вот МРТ и КТ, вот чем отличается? Вот КТ — это компьютерная томография, да, я понимаю? Да, В чем их то есть, различие? два метода послойного исследования, только рентгеновское излучение при компьютерной томографии, и он основывается на плотности. То есть как проходит рентгеновский луч, где он задерживается. Соответственно, есть противопоказания, так как это вредное исследование, но все-таки лучевая нагрузка там есть, иногда довольно-таки немаленькая. При МРТ лучевой нагрузки нет, это магнит, и метод основан на составе, то есть сколько атомов водорода, где находится в какой области. Ну, это очень долго, если объяснять. Но главное отличие, что рентгеновское излучение при КТ и при МРТ рентгеновского излучения нет. А знаете, мне что вот интересно, иногда бывают люди, которые надумывают себе болезнь. Да, а бывает, ну вот если вы встретили человека, который говорит: ой, кажется, мне сегодня тут, а кажется, там вот так, да, он приходит без, ну вот, нужно ли направление врача? Если вы проверяете Я его? отвечу на этот вопрос. Вообще, на самом деле, не всегда требуется направление врача, да, то есть человек может по собственному желанию прийти. Но дело в том, что человек тогда должен быть уверен, какую область ему нужно обследовать, да, либо он уже второй раз ходит, либо он точно знает свой диагноз, да, и приходит делать. Если пациент, вот как вы показали, да, то может быть здесь, а может быть там, то, конечно, такого пациента мы отправляем, рекомендуем идти к врачу, к терапевту, да, и там уже непосредственно получить направление и уже спокойно прийти и сделать именно то исследование, которое необходимо, чтобы не делать все подряд. Вот. А вот если я приду без направления врача, да, мне проведут вот это исследование, через какой срок он будет готов, и будут ли там какие-то вот пожелания, да, какие-то, ну, рекомендации, что делать? Можно я отвечу, да? То есть обычно стандартное исследование ведется на следующий день. Почему? Потому что у нас второе чтение еще на следующий день пересматривается, либо идет контроль специалистами с Москвы. То есть, ну, это для улучшения качества, для уменьшения пропуска, потому что человеческий глаз он может пропускать что-то. Да, одна голова хорошо, а две лучше. Но в некоторых случаях мы отправляем на электронную почту, если человек уезжает, если все-таки нужен. Либо бывает такое, что выдаем в этот же день, ну, всякая ситуация. Ну, а еще хотел сказать насчет того, что вы говорите, вот, мнимые болезни, да. Часто бывает, что вот эти мнимые якобы болезни, это симптомы, ранние симптомы каких-то заболеваний. Поэтому мы никогда не рассматриваем пациента как мнимого. То есть даже маленькие изменения, как вы говорите, болит где-то там, потом там, потом там, это может начальным проявлением болезни быть. Ну, вот мне очень нравится разговаривать именно вот со специалистами, да, потому что, ну, вот я мама, да, мне интересно, вот на кого пойдут учиться мои дети, и вот вопрос я очень хочу задать. Врачами вы решили стать в самом, ну, вот в детстве? Вот расскажите, пожалуйста. На самом деле, да, я с детства уже лечила своих плюшевых медведей, ставила им уколы. И да, действительно, с детства. То есть это была конкретная цель, и к цели этой я шла с детства. А у вас? Ну, а я, пожалуй, наверное, со старших классов. И когда я пришел срок поступать в институт, для меня другой альтернативы не было. Только медицинский институт. И еще вопрос есть, да? Вот, в августе почему-то я подсела на сериал «Доктор Хаус». И вот настоящая жизнь врача, она вот такая, как в кино, да, мы смотрим? Или она другая? Она абсолютно другая, если честно. «Доктор Хаус» хороший сериал, да, то есть как бы, ну, это все-таки развлекательный элемент. Иногда как бы не бывает так все категорично, и так вот методом исключения, как они ставят диагнозы, не всегда так получается. Вот про диагнозы, да. А если у вас все-таки вот колет вот здесь, вы можете себе сразу диагноз поставить? Нет. Вы тоже сдаете анализ? Боли могут отдавать, ну, иррадиировать, как мы называем. То есть может быть проблема в пояснице, болеть нога.
То есть может болеть сердце, а отдавать в желудок. То есть тут уже категоричности такой нету. То есть все только после обследования клинического или диагностического. Вот по секрету я вам расскажу, то, что кого-то из своих детей все-таки хочу сделать врачом, потому что, мне кажется, врач семьи – это просто золотой человек. Ну вот давайте к нашей теме, да. Хотелось бы узнать, есть ли в вашем МРТ-центре какие-то особые виды исследования организма? Да, в нашем МРТ-центре есть такие виды, да, это МРТ всего тела. То есть называется оно у нас Total Body. Total Body. Да, Total Body, такое интересное название. Вообще считается, что в мире, да, оно такое самое лучшее исследование, которое можно буквально за 1,5-2 часа можно исследовать весь организм человека, да. То есть начиная вот от макушки до кончиков и пальцев. не до кончиков пальцев, а включая коленные суставы, Коленные да, суставы. то есть зависит от роста человека. И вот это исследование, что очень важно, может еще на доклиническом этапе, да, определить какие-то опухоли у человека и какие-то заболевания, то есть совсем миллиметры. То есть у человека еще ничего не болит, но мы уже увидим, что у него начинается опухоль в зародыше. То есть за 2 часа исследования Да. я могу понять, в каком состоянии весь мой организм. Да, весь ваш организм. И не надо там месяцами ходить там, на какие-то обследования. Можно я добавлю немного? Все равно может понадобиться потом обследование какое-то. Это же все-таки есть и лабораторные методы тоже обследования. Есть другие методы исследования, которые могут дополнить ту информацию. Ну а насчет всего тела, если говорить о европейских странах, да, то есть не в России, а европейские в Америке, там это уже стоит как обследование старше 40 лет для тех людей, которые это могут позволить себе. Раз в год люди проходят там. Потому что лучше лечить болезнь, когда она выявится в ранней стадии, чем лечить, когда уже как бы развилась болезнь. И давно такой аппарат у нас в городе появился? С 2014 года мы работаем. Если говорить о Total Body, да, исследование всего тела, что на данный момент уже 470 исследований провели. То есть у нас такой достаточно большой опыт уже в этом деле. Поэтому Ну да, и вот все тело еще проходят люди, вот они приезжают откуда-то с УЛУСа, им нужно побыстрее оптимально сделать все. Вот. И когда получают они заключение, там есть рекомендации, к каким специалистам обратиться или какие обследования пройти после этого. Ну, чаще мы, конечно, отправляем специалистам, то есть, если в зависимости от того, что выявляется, те специалисты у нас в рекомендациях стоят. еще хотелось бы добавить, что все-таки мы на передаче «Город женщин», да, у нас еще есть достаточно востребованное исследование, это МРТ молочных желез. Да, и то есть это, во-первых, безболезненный метод обследования, да, для женщин, и также выявляет прям на ранних стадиях, да, то есть опухоли от 3 миллиметров, то есть совсем маленькие можем увидеть. И как часто надо проводить такое исследование? Ну, вообще можно вместо маммографии, да, можно проводить ежегодно, да, то есть не ходить на маммографию, а ходить на МРТ. То же самое. И вот, ну вот меня очень заинтересовало вот именно Total Body, да? Сколько стоит эта услуга и как ее получить? Стоимость исследования 29 990, да, то есть около 30 тысяч, что достаточно невысокая цена, если, допустим, исследовать весь организм по отдельности, да, все органы. В принципе, можно прийти без направления врача, а также можно прийти с направлением врача. Ну, вообще рекомендуется вот старше 40 лет, просто пришел и проверился, да, то есть для себя. Это, даже если ничто не болит. Ничто не болит, то лучше пойти и провериться. Большое спасибо вам за такие развернутые ответы. А далее у нас будет короткая реклама. Не переключайтесь. Когда родилась моя дочка, представьте себе, не было ни WhatsApp, ни Инстаграма. И стоит только представить, насколько же скучным был мой отпуск по уходу за ребенком. А сейчас совсем другое время, сейчас мамочкам есть где проявлять себя, где общаться. И сегодня у меня в гостях будут мамочки октябрята. Это Елена Яроскумова с дочкой Златой и Ольга Лотова с дочкой Ангелиной. Они у нас октябрята, и давайте мы их с ними познакомимся. Здравствуйте. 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 Пожалуйста. Вы познакомились в группе в WhatsApp. Да. Да.
кто создает эти группы? Как они вообще появляются? Ольга расскажет, да? Можно, да? Ольга, давайте расскажите. Ну, мы раньше, во время беременности, мы видели, слышали, что есть такие группы, где делятся информацией, советами. И, ну, хотели вступить вот в эти группы, да? Но так и что-то не нашли. Некоторые группы переполнены. И уже после родов я создала сама уже группу. Вы создатель. Да. Вы ее создаете и просто приглашаете всех, кто родил в октябре 2018 года. Да. У нас в палате было 4 мамочек. Мы сначала вчетвером были, потом сейчас у нас уже около 100 человек Около 100 человек. в группе, Здорово. да. И, ну, мне кажется, это здорово, когда у тебя прям в телефоне есть люди, да, у которых дети такого же возраста, есть у кого что спросить, что узнать, да? Да, это очень, очень нужная информация. То есть, да, если мы смотрим там нормы, допустим, да, мы, получается, все мамочки, там у нас дети одного возраста. Соответственно, мы делимся, кто радуемся первым шагам детей, да, кто у нас пополз первый, у кого зубики первые вышли и так далее, да, и есть очень много опытных мам, да, у которых можно тоже узнать информацию, очень необходимую для молодых мамочек, у которых только первые дети. Да, а вот я, ну, вот раньше, да, как только в очереди в поликлинике только могли мамочки пообщаться, да, и то столько радости, когда, у тебя тоже там дочка июньская, да, да, здорово, и вы встречаетесь только онлайн или офлайн у вас тоже бывает встреча? Ну, у нас Уже была да, встреча. уже была встреча в мае месяце. У нас активная мамочка Люба, значит, организовала для нас фотосессию. То есть мы около 34 мамочек, 34 мамочки и 34 ребеночка собрались все в студии, и для нас была проведена фотосессия. Профессиональная фотосессия с профессиональным фотографом. И прям 100 То есть- человек. Да. 34 мамочки и 34 ребеночка. Хорошо, как хорошо, как интересно. Давайте вот у меня есть вот такой сухой бассейн, да, я вот почитала то, что он очень полезен для ребенка, чтобы он изучал новые формы, также это для него как массажик. Попробуем девочек посадить? Они когда-нибудь Давайте. бывали в таком? Нет, мы еще не пробовали. Ну давайте аккуратненько попробуем, посмотрим Давайте. на их реакцию. Давай. Давайте. Ангелочка. Сядьте. Ой, смотри, какие шарики. Да. Это шарики. Ты хочешь сесть? Да? Ну, такая, давай. Вот так. Значит, да, Ангелина? Ну хорошо. Теперь, мамочки, подойдите, пожалуйста, ко мне. Мне так нравится вот эта рубрика, потому что мы можем пробовать что-то новое. И сегодня у нас есть вот такая вот кашка. Вы ввели прикорм? Да. Да. 6 месяцев. 6 месяцев ввели прикорм. А как сейчас вводят прикорм? Ну, каждый ребенок, конечно, индивидуален, да, значит, и поэтому каждая мама решает для себя, в каком возрасте вводить прикорм. Это, опять же, зависит от вскармливания ребенка, то есть если ребенок на грудном скармливании, соответственно, прикорм вводится уже позже. А если ребенок на искусственном скармливании, на смеси, да, то скармливание уже нужно вводить заранее, ну, чуть пораньше, чтобы определенные витамины ребенок уже получал. Ага. Ну, я думаю, давайте мы девочкам попробуем вот такое печенье детское, альпийское, с пребиотиками. Посмотрим, понравится ли ей. Ой, ну, оказывается, еще заказывают в такой упаковке. Индивидуальные упаковочки. Да, Екатерина Николаевна. Печенье. А еще у меня есть такие сушки итальянские. О, хорошо. Сразу. Да, сразу. Давайте посмотрим, понравится им или как они мне отреагируют. Ангелочек. Ангел. Ангел. Да. Печенье. Печенюшка. Да, на. Попробовали, да? Она предпочитает играть. Что, читает Ангел. играть? Злата уже пробует.
ест. Хорошо. Так, смотрите, у меня есть Мгм. вот такие кашки. Кушайте такие кашки. Да, мы уже пробовали. Уже пробовали. Да. А вот его надо просто развести в воде, и получится каша, да? Да, Давайте попробуем приготовить. давайте. Как это у нас выглядит? А что ваши дети любят кушать больше всего? Моя фрукты любит. Фрукты. Да. А какие? Грушу любит, сливу, банан. Ну, а мы больше всего любим брокколи. Мы больше Брокколи. да, приверженцы, значит, овощей. Правильного питания, Да, скажи. овощей. Она у нас очень любит супчик с брокколи. У нас папа готовит очень вкусный суп с брокколи. И у нас дочка вот очень любит вот именно суп с брокколи. Ну и фрукты, конечно же, очень любим. Яблоки, бананы, груши, значит, ягоды. Да, обратите внимание, да, как сложно открывается эта пюрешка. Она запечатана очень качественно, да, и мне кажется, я без ножниц не справлюсь. Администратор, может нам, пожалуйста, ножницы? Я не могу справиться. А мы пока можем попробовать сушки. Давайте. Они у нас итальянские, девочки. Мы еще такие не пробовали. Попробовали, ну вот здорово. Давайте я пока сюда высыплю. Давайте 2 сушки. Я тоже хочу попробовать. Я тоже попробую. А вот как вы относитесь, да, вот раньше говорили то, что если родился ребеночек, то первые полгода мама вообще никуда не может ни сама выходить, ни ребенка никуда вы не выводить. Вот как вы к этому относитесь? Как вы считаете, то, что нужно там с ребенком часто гулять, выводить его там в гости, например, или... Так, или домашние? значит, как у нас, да, было, мы родились, получается, в октябре, и как раз у нас попались зимние Да, и месяцы. самое время, когда все Да. болеют, да? Да, как раз, значит, у нас там ноябрь, декабрь, это были очень длинные для меня месяцы, да, потому что, ну, у нас минус 45, сами знаете, да, особо с ребенком, с маленьким не поедешь никуда, да, вот, но мы, значит, не ограничивали себя, да, то есть выезжали в гости, к нам приходили очень много в гости, да, то есть не боялись того, что ребеночек заболеет. Вот. И с 4 месяцев мы уже начали ходить на грудничковое плавание в бассейн. На плавание в бассейн, Да. классно. Ага. То есть, То есть она сейчас уже профессиональная пловчиха. получается так. Мы ходим на плавание, и, значит, это очень, конечно, помогает при закаливании, то есть социализация ребеночка, да, то есть она уже у меня не боится выезжать. Вот буквально в 9 месяцев мы ездили в Южную Корею, в Сеул, да, с ней, то есть по метро, значит, в общественных местах, значит, спокойно с ней ездили, вот, и ну, то, слава богу, как бы не переболели, не заболели, вот, ну, я вот придерживаюсь именно такого мнения, то, что, ну, ребеночка изолировать там как-то, ну, не нужно. А вы как считаете? Ну, мы тоже активно гуляем, бываем на воздухе, гуляем в парке. И думаем, что да, теплично держать ребенка не надо. Надо больше свежего воздуха. Мне кажется, Закалять. вот именно то, что у вас такая позиция активных мам, и дети у вас такие же, да, вот то, что хотят пообщаться там. Да, конечно, это очень все зависит от настроя мамы, да, как мы будем настроены. То есть, если мы будем настроены на то, что, значит, ребенок будет болеть, там что-то подхватит, заразится, да, то, соответственно, конечно же, это и произойдет. Поэтому здесь настрой мамы очень важен. Все идет из головы. Да. Ой, уже хочет исследовать не просто бассейн, а всю студию, кажется, да? А вот, девочки, ну, мне во время моего отпуска по ходу ну, за детьми очень не хватало времени на себя. Вот как вы восполняете это? Ну, конечно, вот общаетесь, да, благодаря социальным сетям, но вот именно как вы отдыхаете сами? Так, ну, Может, хобби есть?
Ну, хобби помаленечку, всего помаленечку, то есть шитье, значит, лепка из глины, да, полимерной, то есть очень, ну, пробовала различные виды хобби, вот, но сейчас на данный момент вот именно конкретно вот чем-то заниматься пока сейчас нету, но очень много сейчас помогает у меня муж, значит, дети мои, да, и, конечно же, я, то есть, предоставляют время для себя, то есть я могу выехать, там, встретиться с подругами, пообщаться, да, не просто там через социальные сети, да, а встретиться и так далее. Вот. А у вас как? Ну, Я буду смотреть. ну, тоже сильно не ограничиваем себя. Ой, все убегает. Да, убегает, все выходит. Но Хорошо делать. основное внимание все равно сейчас у меня ребенок. Так что Хорошо. Ну вот смотрите, вот мы дали печенюшки, да, и уже вот они активно кушают печенюшки. да. Да. Мгм. Мы благодарим нашего спонсора, нашего партнера, магазин Викуши, за то, что радует наших малышей. И мы можем каждую неделю устраивать вот такие интересные тест-драйвы. Мгм. Ну вот, какие у вас планы дальнейшие? Куда-то ходить, да? Вот вы будете продолжать свое плавание? Да, конечно, мы сейчас уже будем продолжать свое плавание, чтобы ребеночка в дальнейшем тоже закаливать, да. Но, значит, и уже я планирую, да, в скором времени выйти на работу, да. Хорошо. Ну, большое спасибо вам за интересную беседу. А сейчас будет совсем короткая реклама. Оставайтесь с нами. После рекламы мы с вами вместе сошьем многоразовые бахилы. Здравствуйте, дорогие телезрители! Вы смотрите передачу «Город женщин». И я хочу рассказать, каждое утро, когда я отвожу сына в садик, я проверяю, естественно, готовность своего сына, а также есть ли у меня в кармане лишняя пара бахил. Сейчас, когда на улице слякоть, грязь, да, мы активно пользуемся бахилами не только в садике, не только в школе, но и можем взять их с собой в спортзал, можем взять с собой в поликлинику. Да, и вы только представьте масштабы, сколько бахил тратится, ну, каждый день, каждую неделю, каждый месяц, каждый год. И я вот даже посчитала, да, если в среднем одному человеку нужно примерно 2 пары бахил в день, да, пара бахил у нас стоит 5 рублей, то в год это выходит более 2000 рублей. Это с учетом, если у вас только один ребенок. А если их несколько, то, конечно, сумма будет гораздо больше. И не забываем об экологии, да, то, что вот пакеты, да, бахилы у нас, это все загрязняет нашу природу. И сегодня я хочу провести мастер-класс вместе с хендмейд-мастером Анной Уран, как же сэкономить свой семейный бюджет, как же сохранить природу, да, как же научить детей бережно относиться к экологии. Мы вместе сегодня сошьем многоразовые бахилы. Здравствуй, Анна. Привет. Всем привет, доброе утро. И уже можно рассказывать, да? Да. Так, нам понадобится кусочек ткани. Я буду шить на свой размер. У меня 36-й стандартный размер ноги. И вот короткий срез у нас 36 сантиметров плюс припуск на шов 2 сантиметра. И получается в согнутом виде она будет такая. Совсем маленький кусочек. Да, совсем ткани. маленький кусочек. Длинный срез у нас где-то около 50 сантиметров. Что мы делаем сначала? Закрываем короткие срезы под гибкой. Где-то, ну как вам удобно, можно на 3-4 миллиметра, можно чуть-чуть побольше. Так, идем на машинку. Я специально буду шить контрастными нитками, чтобы вам было удобно смотреть. Так, теперь, старушка, не подведи, машинка. Не забываем ставить закрепки. И таким вот образом закрываем 2 коротких среза наших.
вы потом увидите и поймете, почему нам это было нужно. А ты с детства шьешь? Нет, я росла с мыслью о том, что я вообще ничего не умею делать руками абсолютно. Я в детстве только читала книги, ела конфеты и все, больше ничем не занималась. Да. Но 3 года назад я решила что-то кардинально поменять в своей жизни. 3 года назад. 3 года назад. И получается, вот на протяжении 3 лет я практически уже себе ничего не покупаю. Да. Ты можешь себе представить, могла ли себе представить, что через 3 года ты будешь проводить мастер-классы по шитью? Нет, никак вообще. Я даже пуговицу не могла перешить. И мне муж постоянно говорил, а почему ты не шьешь? То есть мы ходили по магазинам, и он смотрел и говорил, а почему ты не можешь это сама шить? То есть для него это было, в принципе, нормально. Потому что у него и сестры все шьют, и мама шила, и... То есть, а для меня это как я буду шить, что-то еще. Ну вот, оказывается, нельзя зарекаться. И вот хочу повторить то, что шить для себя это очень увлекательно и, можно сказать, даже экологично. Вот что у нас получилось на этом этапе. Мы закрыли 2 коротких среза наших. Сразу убираем лишние нитки, чтобы они тут нам не мешали. Что делаем дальше? Складываем ткань, наш кусочек ткани, вот так, таким образом. И сейчас мы сейчас строчку будем проводить по лицевой стороне. Не удивляйтесь, потому что не у всех есть оверлок. Я хочу показать вам метод безоверложной обработки. Без оверложной? Да, чтобы все срезы не сыпались. Где-то на сантиметр. Кому? Кстати, вот про оверлок, да, это же такая хорошая, ну, типа, у меня нет оверлока, все, я не могу этого сделать, да? Да. Все возможно. Да, все возможно на самом деле. Это очень довольно универсальный способ. Можно, кстати, тонкие ткани нельзя обрабатывать на оверлоке. И если вы шьете, например, платье из фатина, из тонкого шелка, из натурального шелка, то вот только такой метод вам не подойдет. Вот я знаю, что у тебя пока 2 детей. Пока 2. Но подходит 3-й. Да, скоро я буду многодетной мамой тоже. Я себе не представляла, что я буду многодетной мамой. Я много всего не представляла. Да, я очень много открытий сделала. Вот, но если дома есть дети, то шить надо обязательно, конечно. Ну, маскарадные костюмы чего стоят, Да. конечно. И сейчас дети у меня просят, мне, пожалуйста, вот такой костюм с ушами, с хвостами, вот так вот. Почему ты мне И не ты говоришь, шьешь? да, сейчас, да? Да, я говорю, мне нужно просто сходить в магазин, и все. Вот у нас получилось на данном Ну, что-то этапе. вот пока совсем мне непонятно. Мне кажется, что мы шьем наволочку для подушки пока. Нет, как раз-таки все должно быть понятно уже. Так, и что мы делаем? Вот этот толстый припуск мы должны срезать. Но если вам удобно работать с большими припусками, то можно 0,5. Я помогу тебе подержать. Ага. У меня где-то, ну, несколько раз я уже делала, поэтому это я буду срезать, ну, до 3 миллиметров, наверное. И не забывайте утюжить, девочки, обязательно. Каждый шов нужно проутюживать, потому что обработка паром, она дает более качественную строчку. И вот этот уголочек мы отсекаем. Оп. Красиво. Ага, и тут уже почти мало. А детей ты своих учишь сейчас? Или пускай они тоже Нет, потом они пока осознают это? пока нет. Ну, просто режут и все. Играют лоскутками, вот так особо не горят желанием, конечно. Но я надеюсь, потому что это все-таки увлекательный процесс. Но все равно, когда они видят то, что вот у них есть пример такой мамы, да, то, что мама, у нее есть любимое дело, да, она вот что-то делает руками, то в будущем, конечно, это у них будет такой позитивный пример. Да, ну я надеюсь на это, но не буду никого заставлять, но все равно, конечно, буду потихоньку капать. Итак, что у нас получилось на этом этапе? Мы просто выворачиваем нашу деталь. Вот. И нам нужно во 2-й раз прошить вот наши вот эти боковые срезы, чтобы вот этот сыпающийся край оказался внутри шва. Таким образом мы все закроем, и ничего у нас сыпаться не будет. То есть ткань можно выбрать абсолютно любую. У меня тут габардин, он стоит порядка где-то
120 рублей за метр. За метр. Из 1 метра сколько пар бахил может получиться? Ну, если постараться, то около 4, наверное, взрослых. 4 пары взрослых бахил мы сошьем за 70 рублей, да, плюс нитки Да. рублей 15. То есть, вот представьте, вместо более чем, если на одного человека у нас выходило 2000 рублей на бахилы, то есть четверо, это получается, ну, 8000 рублей, да? Да. То получается, мы сэкономим много-много денег. И я как раз вчера изучала этот вопрос одноразовых бахил, и оказывается, очень многие кружки, секции, даже школы уже требуют многоразовые бахилы. Многоразовые, да? Да. Ну, мне кажется, мы к этому все и придем. Но вот если мы вот говорим об экологии, да, Мгм. вот кажется, что это так сложно, да, вот что бы ты посоветовала, ну, вот родителям, как вообще в семье это начать вводить аккуратно, да, чтобы там не было такого, что ой, как все сложно. Да. Как ты Ну, думаешь? Но у меня старший ребенок уже знает то, что от пластика умирают, допустим, рыбы, то, что у нас океан уже довольно загрязненный, и если оставлять, допустим, на ночь включенную лампочку, то это тоже плохо, не только в плане денег, но и в плане экологии. То есть, ну, исподволь, вот так вот. И мы, получается, сейчас каждый вечер смотрим программы о животных, и поэтому для нас очень... Ну, там обычно идет обязательно блок о экологии, защите животных, поэтому как бы вот Ну, постепенно смотри, у вводим. нас осталось чуть больше 3 минут. Мгм. На что мы делаем дальше? У нас есть кусочек резинки. Да, кусочек резинки. Мы должны приложить нашу резинку, Мгм. посмотреть, Ага, сделать подгибку ага. и прошить, и вдеть резинку. Это очень просто. Резинку вдеваем в помощь обычной булавки. То есть мы можем взять, прошить, да, Мгм. оставить место, с помощью булавки продеть резинку. Мгм. А давай вот сделаем, сколько успеем, потом покажем, что же получается Да, в вот итоге. примерно вот так вот с помощью булавок закалываем. Мгм. На глаз просто, чтобы... Можно взять и, потоньше резинку, можно туда вдеть шнурочек. Мгм. Даже можно без резинки обойтись. Вот так вот. Но процесс вдевания резинки, он довольно неэстетичный, И сложно. и сложный, Но и всё долгий. возможно. Поэтому, ну, Нужно мне только кажется, время. те, кто ремонтировал хотя бы один раз брюки спортивные, кто умеет вдевать, и просто нужно прошить. Просто прошить. А покажи, пожалуйста, вот как выглядит готовая пара. Готовая пара у меня выглядит вот так вот. Мгм. Смотрите, как Вот красиво. уже с резиночкой идет. Мгм. Видно, да? Мы, допустим, таскаем с собой, да, Стираем. стираем, да, по мере необходимости. Но сейчас грязь у нас закончится, ну вот появится Да, снег, уже и уже грязь такой, мне кажется, не будет просто там, ну, пыль немножко, да. И можно себе сделать также, шить по цвету мешочек самой, ну, вот, допустим, так, да, Да. и с собой в сумочке вот так вот каждый день таскать. И по мере необходимости уже пользоваться Мгм. бахилами. Да, и мне кажется, очень удобно. Да, можно еще здесь заказать этикетки и написать имя ребенка, Да, свое, там Ага. что-то еще, делаю планету чище, там какое-то вдохновляющее. Мгм. Можно тут расписать акрилом, можно вышить, все что угодно. То есть это безграничный простор для фантазий. Мгм. И по такому же методу можно шить и сумки, шоперы Ну, экологические. у меня, кстати, да. есть такая. Да, я её она тоже вот очень удобная. кладу в маленький чехол. Ну, сначала, конечно, немного стеснялась, потому что ты вот взяла каждый Авоськи. продукт, вытаскиваешь свою такую авоську, раскладываешь, и на тебя так смотрят, так, что-то как-то странно, да? Да. Но тут главное начать, Да. и потом уже становится, наверное, не так уж страшно. Хотя у меня, я признаюсь, у меня нет пока эко-сумки. Я в процессе Ну, еще. как говорится, сапожник без сапога. Ну, прям Да. сегодня возьми и шей вечером. Да, придется. Ну, я могу еще показать на себе. Да, давай. Ага. Ты наденешь и продемонстрируешь свое творение для наших телезрителей. Второе. Так. Так, сейчас будет у нас показ мод. Готовьтесь. Мгм. Так, Так. пройдись, пожалуйста. Ну вот И- так жизнерадостно выглядит Мне наша кажется, бахила. да, детям еще можно всякие рисуночки, наверное, Да. да, с какими-то... Сейчас очень много красивых тканей. Мгм. Ну вот, дорогие телезрители, пожалуйста, вот вам идея, как провести полезно, интересно всей семьей выходные.
Повторяйте, не болейте этой осенью. С вами была передача «Город женщин» и я, Сарглана Амосова. Будьте с нами в социальных сетях. И не забудьте повторить. Кстати, давайте запустим прямо сейчас флешмоб. Если вы сошьете такие же многоразовые бахилы, давайте мы их подпишем «Город женщин», нижнее подчеркивание, многоразовые бахилы. И пусть этот позитивный опыт повторяет все за нами. Хороших выходных!